Дальше нам понадобятся помидорки, сыр и на ваше усмотрение. Я возьму помидорки, колбасу и все. Ну и давайте начнем. Итак, надеюсь, вам будет видно. Вот, я беру ложку и насыпаю примерно 300 грамм муки. Сейчас я найду. Вот, нашла. Так как я кривожопая, то я буду брать ложкой. Потому что я, правда, не очень-то, у меня руки из нормального места растут. Теперь я высыпаю все это. И сейчас я вам поближе покажу, как это надо будет делать. Но сначала я одену фартук. Вот, я одела фартук. И сейчас у меня будут... Смотрите. И вот тут я вот так вот делаю дырочку. Ну, не дырочку, а небольшую вмятину. Извините. Так, ну а теперь я буду вливать водичку аккуратненько. Я буду вливать ее не сразу все, а то вдруг будет много. И буду перемешивать. До встречи. В общем, все. Они офигели. Ну ладно, я буду говорить погромче. В общем, все, я замесила тесто. Оно у меня получилось такое упругое. И теперь я буду резать ингредиенты. Так как пицца у нас будет небольшая, то и ингредиентов я сделаю поменьше. И встретимся, когда я уже порежу. Пока-пока. Итак, вот пока соседи, они минут 5 уже тупо, тупо вообще минут 5 сверлят и не дают мне нормально снять видео. Я, короче, уже давно порезала наши ингредиенты. Я взяла немножечко колбаски, порезала ее соломкой. И взяла помидорки, вот это они настоящие, ну как бы не настоящие. Я имею в виду, что они не порезаны. И вот здесь вот такие порезанные уже помидорки. Соус я решила добавить петрушки. И теперь нам надо тесто раскатать. И мы будем сразу его выгружать вот на эту чашку, которая уже есть в микроволновке. Мы его должны вот здесь вот поместить и нормально, короче, все сделать. Встретимся, когда я уже раскатаю. В общем-то, все я при помощи маленькой скалки и моих рук сделала, поотрезала здесь дофига теста, потому что оно большое оказалось и очень толстое. Теперь я сделаю такие маленькие бортики. Сейчас. В общем, почти. В общем, вот. Теперь надо поставить в микроволновку на 5 или 6 минут. Я, пожалуй, поставлю на 6 минут. И когда уже все это запечется, я вас позову. Пока пицца у меня печется, я вот здесь вот потерла сыр на мелкой терке. Но также я потерла случайно сыр и на вот такой вот терке. Поэтому я его положу сверху. И у меня уже минута, и я вытаскиваю. Вот мое красивое тесто, оно поднялось. Сейчас у меня оно остынет, опустится, и все будет супер. Я на сыр наступила, он там расплавится. И давайте выкладывать наши ингредиенты. Первым делом я мажу соусом. Вот и все, моя красавица готова. И соседи мои наконец-то замолчали, но они принялись за молоток. Ну, я решила сделать четвертинку с помидорами и колбасой, одну четвертинку просто с колбасой и половинку просто с сыром. Итак, я сейчас ее поставлю на 6 или 5 минут в микроволновку и буду ее пробовать. Итак, я вроде бы приготовила пиццу, не знаю, сделалась ли она или нет, но сейчас... Вроде все. Сейчас.
Я сейчас возьму нож. Она очень горячая, я ее в руки еле-еле беру. Она еще у меня не сделалась. Горячая. Поэтому я поставлю еще на минутку. Тесто я посолила, но оно даже не соленое. Сейчас увидим дальше, что будет. Так, в общем-то, я уже съела один кусочек, доедаю второй. И она очень вкусная, советую всем попробовать сделать. Ой, блин, челка. Ну, в общем-то, на этом все. Ном-ном-ном-ном. Ом-ном-ном-ном-ном. Ом-ном-ном-ном. Ставьте лайки. Подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока. Люблю вас.